Новости. События. 17 июня 2017 года. Канада бросает дрова в костер гражданской войны на Украине. Как сообщается, канадские военные инструкторы на Украине будут осуществлять свою миссию не только на Яворовском полигоне в Львовской области, но и по всей стране, за исключением зон конфликта, Донбасс. Соответствующая договоренность Киева и Оттавы была достигнута в марте текущего года. Руководитель канадской военной миссии подполковник Марк Любинецкий подчеркнул, что его подопечные приехали обучать украинских солдат, а не для того, чтобы оказаться на линии фронта. С начала агрессии Киева против Донбасса Канада оказывает Украине дипломатическую и военную помощь. С января 2014 года Оттава передала Украине $530 миллионов помощи. Деньги пошли в основном на обеспечение карательной операции против Донбасса. В рамках программы Unifier ежегодно 200 канадских военнослужащих 3-й канадской дивизии, место дислокации, провинция Альберта, обучают украинских солдат. По данным на июнь 2017 года, канадцы уже использовали 110 различных видов обучения, через которые прошли 4750 украинских военнослужащих. В мае 2017 года Оттаву посетил бывший украинский премьер, лидер рвущегося к власти Народного фронта Арсений Яценюк. Он предложил главе МИД Канады Христе Фридланд и министру общественной безопасности Ральфу Гуделу повлиять на позицию Дональда Трампа и стран G7 в вопросе о конфликте на Украине, чтобы добиться от них поставок Киеву современных образцов вооружений. Тем временем представитель наблюдательной комиссии ООН по правам человека Фиона Фрейзер сообщила о росте потерь среди мирного населения Донбасса от украинских обстрелов с 16 февраля по 16 мая 2017 года на 48%, по сравнению с предыдущим аналогичным отчетным периодом. Готовы ли Христя Фридланд, Ральф Гудел и другие канадские политики нести ответственность за эти смерти?